привет! Приветствую вас на своем канале. Сегодня у нас 14 февраля, а это значит у нас первая инкубация гусиного яйца породы Линда в количестве 63 штук. Инкубировать буду в инкубаторе Бизон на количестве 528 штук. Вся подробная информация о инкубации и как работает сам инкубатор на моем YouTube канале. Всем до встречи!